Вопрос: Кто не знает про проект Мистусад, для того, чтобы мы не разуметь каким чином концентрироваться на нем, А и, до речи, да, да. Я, я хотела говорить на русском, чтобы было удобнее всем гостям. Проект Гуацад – это как раз то, о чем мы сейчас говорим. Это маленькая частная инициатива, которая превратилась в общественную организацию, которая сейчас Несколько проектов реализованных, несколько проектов в разработке. Эта презентация это будут просто слайды, потому что я все-таки сильно надеюсь на, на диалог, на, на разговор, на вопросы. И те презентации, которые у меня были раньше, они требуют обновления, потому что у нас очень быстро все развивается. И то, о чем я говорила даже на прошлой неделе, я бы не хотела уже говорить об этом сегодня в частности, о взаимодействии активистов, граждан, общественных организаций с представителями власти. Город Сад ⁇ это проект, который возник вот с такой свалки, но опять-таки очень коротко для тех, кто не знает. Это была свалка в центре города. Я жила в этом дворе, долго 8 лет ходила мимо этой свалки, и каким-то странным образом она меня лично абсолютно не смущала. И во время Майдана забор, который вот тут видно зеленый, активисты разобрали для укрепления баррикад. И вот такая открылась картина, которая, конечно, не оставила безразличным никого, кто жил в этом дворе. И в результате этот проект привлек очень много киевлян, и не только киевлян. Теперь это уже не частный проект, это проект намного больше который также трансформировался, потому что он начинался он все-таки больше как, как политический, потому что там была серьезная политическая составляющая, это был такой импульс Майдана, а в результате он перерос в партисипативный проект, в урбанистический проект. То, что мы имеем сейчас, выглядит примерно так. Я убрала фотографии, которые там описывают весь процесс, если у вас будут вопросы, потому что это очень долго. Это началось почти два года назад, и это два года назад напряженной работы каждый день. Но вот это выглядит сейчас. Что бы я хотела рассказать касательно вовлечения, как что мы работаем не для людей, а с людьми. Это очень сложно, и я думаю, ни для кого не секрет, как это сложно. Для большинства людей Такие слова, как развитие города, улучшение города, развитие общественных пространств, объединение, они не являются мотиватором. Хотя, конечно, мы апеллируем к этим понятиям до сих пор. В основном люди реагируют на что-то личное. Почему именно для них это важно? У нас в, нашем, в нашей ситуации со сквером Небесной сотни особо активно люди реагируют, когда каким-то образом их права нарушаются, их, их личное право или возможность. Например, я, к сожалению, меня тут нету этой фотографии, но я опять-таки смогу это показать. Сейчас в сквере создан огромный барельеф, такой портрет Сергея Негояна, первой, первой жертвы Майдана. И... Когда пять дней был перекрыт проезд во двор, я познакомилась с намного большим количеством людей, чем за год писем, обращений, наклеек, флайеров, которые мы разносили. Потому что было нарушено право проезда. И хочу сказать, конечно, это был большой стресс, это для всей команды был вызов. Но в результате эти люди, они стали одним, одним из самых больших симпатиков вообще сквера Небесной Сотни. Это люди, которые постоянно комментируют, постят. Это люди, которые готовы, готовы голосовать не только на Фейсбуке, а которые готовы голосовать своими деньгами. Это тоже очень важно. Коммуницируем мы через страничку на Фейсбуке. Вот она 21 февраля 2014 года была создана. И сейчас это главный наш, главный наш механизм коммуникации. Но, конечно же, у нас есть как, офлайн, так, как онлайн, так и офлайн общение. Это ну, непосредственно в сквере проводятся, проводятся акции, встречи, есть несколько форматов, создан общественный огород, который также э -э он связывает людей, он заставляет людей чувствовать свою личную ответственность за... за, за... Боже, это музыка. Извините. Мне просто... У меня двое маленьких детей, и да, дочка любит очень эту песню. У меня сразу другие воспоминания начали. <смех> <смех> Общественный огород оказался очень хорошим механизмом, который сейчас мы выводим в отдельное направление. Как оказалось, украинское общество абсолютно не, не готово к такому механизму, который является просто трендом везде в мире, в Европе. Время от времени, ну, как, как минимум раз в полгода украинские СМИ выходят с публикациями «Институтскую засадили помидорами» или там, «Все сошли с ума, о боже, о боже». Ну, это самые такие еще спокойные комментарии. И вот сейчас мы, мы выделяем общественный огород в отдельное направление, и все-таки нам кажется, это очень действенный механизм. Пока это самый действенный механизм, ну, кроме перекрывания дорог, <laughs>, который вовлекает людей в проект. Особенность, ну не только украинцев, мне кажется, в целом, особенность людей, что они хорошо активизируются, когда есть угроза. Объединить людей, пригласить их на, например, на выставку художницы, намного сложнее, чем чем написать: "О боже, нас предали". Приедет застройщик и построит отель это действует, конечно, намного лучше. Так вот, следующий механизм, кроме того, помимо угрозы, это общественный огород. Потому что его высаживают дети. Мы два раза в год проводим такие праздники. В следующем году это будет больше. Мы будем делать образовательную программу, связанную с общественным огородом. И вот дети, они приводят родителей. Дети, высаживая растения, они действительно это работают. Это, конечно, сложно, это, это, этим нужно заниматься, но дети чувствуют ответственность за это растение. Дети потом смотрят, как это растение растет, и ждут сбора урожая. И вот это то, что объединяет людей. То есть вот общественный огород, тот механизм, который мы опробовали, который очень хороший. Также еще вот механизм искусства, опять-таки, <со sentimental>, вообще я активист, конечно, но вообще менеджер культурных проектов. И как тема растений, так и тема искусств общественных пространств, конечно, тоже очень объединяет людей. В моем случае полтора года все ходили и говорили, нужна скульптура, нужна картина, нужно разрисовать стену, нужно сделать выставку скульптур, нужно сделать выставку там еще чего-то, вечный огонь, мемориал. То есть были разные абсолютно варианты. И вот один человек не выдержал опять-таки, да, на тему вовлечения, и сказал, я сам договорюсь с художником, я сам за свои деньги распечатаю работы, и я сам их повешу. И вот у нас появился такой Андрей Шевченко, очень долго... Ой, Андрей Шевченко. Работы Андрея Ермоленко, актуализированный Тарас Шевченко. Я соединила автора и портрет. И это тоже стало одной из причин, как ни странно, вот именно эти работы, почему люди начали больше приходить и собираться в сквере. Потому что потом, когда мы сняли эти работы, даже, даже была определенная аудитория, которая приходила и говорила, ну что, тут теперь делать нечего, нету, нету Тараса Шевченко, негде сфотографироваться. Да, вот вот так вот это выглядит во время разных мероприятий, форматов, которые мы организовываем. Но опять-таки тоже хочу сказать о своем опыте. У нас есть несколько наших форматов. Это сбор урожая, высадка огорода, сбор урожая, скверная вечеринка и киносквер. И к вопросу о взаимодействии, о вовлечении людей. Мы пришли к выводу, что в следующем году мы будем работать иначе. Мы, сделаем, мы оставим наши форматы, которые уже существуют, такие основные, которыми мы гордимся и хотим им заниматься. Но будем предоставлять возможность самим горожанам предлагать свои проекты и реализовывать их на этой площадке. Конечно, там будет какой-то отбор, потому что сквер Небесной Сотни — это всегда качество, и мы стараемся всегда все очень хорошо делать. Но вот в следующем году мы хотим попробовать такой формат и посмотреть, как он работает. Потом также касать к вопросу вовлечения. Это, это, фото, это фото нашего мероприятия рождественского, которое называлось «Рождественская сказка». Для меня очень показательный проект, это был провальный вообще наш проект, потому что мы создали красоту, мы поставили там домики, вот вертеп светится, вот тут вот это вертеп очень красивый, вот здесь вот такая фудкорт, играла очень красивая музыка, но мы не сделали программы. Я достаточно долго жила в Вене, в Австрии, пять лет, и для меня было абсолютно нормально, что люди просто приходят после работы выпить глинтвейна перед Рождеством и пообщаться. Оказалось, что в Украине люди не готовы просто приходить и общаться после работы, и в принципе приходить и общаться, все ждут, чтобы их развлекали. То есть это к вопросу потребление и взаимодействие. Это, конечно, было очень неприятно, потому что мы старались. Вот видите, вот тут вот на дома красивая очень такая проекция, снежинки. Мы долго готовили, это было очень сложно, потому что все было предоставлено бесплатно друзьями, партнерами. И получается, что этого никто, по сути, не увидел. И, с одной стороны, я понимаю, что да, нужно давать что-то, что чтобы люди потребляли, но я не готова работать только на потребление. Мне вообще в целом как бы, это неинтересно, неинтересно никому из команды. Поэтому сейчас, когда мы делаем какой-то продукт, мы стараемся комбинировать. Мы все-таки стараемся что-то давать, чтобы люди приходили, но при этом правдами и неправдами заманивать во взаимодействие. Ой, да. И э, у меня там сколько времени еще? Я просто, я просто, да, отлично. Мне просто вот и правду не хоть Две минуты, но я успею. Мне бы не хотелось. Я вот всем желающим, кто не знает, расскажу о проекте. Там прям, я же говорю, очень много всего рассказывать. Но мне бы хотелось вот поделиться какими-то выводами, может даже не популярными которые я сделала за два года этой работы. В связи с тем, что Земля, на которой находится сквер Небесной Сотни, и сквер Небесной Сотни появился в результате активной позиции горожан, которые не хотели свалку, они хотели общественное пространство, и они, сейчас мы в суде пытаемся вернуть эту землю собственность города. Но, э, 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 но э, еще весной не было правового, такого, юридического механизма это сделать, и мы сделали ставку на политическое решение. И также хочу сказать, что вот, вот эта угроза, да, что сквер застроят, она тоже очень хорошо объединила, объединила не только людей, но и политиков, особенно перед выборами. Все знают, все, кто не знает, у нас были выборы недавно в городской власти. И перед выборами очень хорошо вот, и красиво объединились все вместе и я вот недавно вернулась неделю назад с востока Украины. Я была в Мариуполе, Севердонецке, Лисичанске, Славянске. И у меня там было несколько... Ну, основной мой воркшоп, который я проводила с аудиторией, был на тему взаимодействия власти и э, активистов и общественности. То есть, условно говоря, как это можно выстроить, что мы делаем, что где успешные механизмы, неуспешные механизмы. Э, и ну, сейчас для меня большой вызов, потому что это все, что я рассказывала, оказалось неправда. Э, ну, на том этапе это было правда, сейчас неправда. Э, и... Э, э, И мне кажется, что даже работая с людьми над проектами, нужно абсолютно менять акценты. Нужно вселять веру больше в свои силы и в то, что каждый участник, член гражданского общества, он способен намного больше, чем любой политик. И вот этот мой любимый тезис о том, что работать без власти — это как прыгать на одной ноге, мне кажется, сейчас это будет лирическое отступление. Я недавно смотрела фильм «Суфражистка». «Суфражистки». <связывая> И был ну, один из самых главных моих вопросов после этого фильма был, зачем же, зачем же вот было громить витрины, там, все, разбивать, убивать людей, убивать себя, какие-то взрывы совершать для того, чтобы обратить на себя внимание. И я поняла, что, к сожалению, на, со своим партнером нужно говорить на одном языке. Если твой партнер привык жить и работать по каким-то технологиям, понятным для него, то он не понимает другие технологии. Вот просто не понимает. И я должна это признать. И э, вот э, то, что Сквер Небесной Соти абсолютно стал неинтересен власти после выборов, это для меня лично личный вызов, причем очень интересный вызов. Я теперь думаю о том, как мне работать с людьми. Я теперь не думаю, как мне работать с представителями власти, я думаю о том, как работать с людьми. И это опять-таки то, чему научила меня поездка на восток Украины, что нужно стараться вызывать такую личную, личную ответственность за все, что происходит. Потому что вот, это, вот, вот эти все фотографии — это попытка переложить эту ответственность. И это моя попытка тоже где-то переложить эту ответственность. А так не работает, так не получается. Но еще я очень-очень тут, да, немного из этой музыки она задержалась. Еще я хочу вот очень коротко рассказать о проекте «Лаборатория Змин» общественной организации «Город-сад», который мы сделали. Тут даже есть участники этого проекта. И сказать, что этот проект был... В чем суть проекта? Мы приглашаем иностранных экспертов, собираем тоже экспертную группу, и группа с иностранными экспертами работает два дня. Первый день — это презентации. Второй день — большая группа украинских экспертов делится на три. Мы выходим на три локации в городе Киеве, полдня их оцениваем. Потом полдня мы разрабатываем, каким образом без материальных каких-то супервложений можно сделать это пространство настоящим вообще публичным пространством. И главная цель этого проекта — это не исследование, а результат. И в результате, вот, например, лаборатории ЗМИН мы группа лабораторий делает проект, который будет называться «Кафе Европа». Это проект разработки И акция, которая, условно говоря, тоже была рождена в рамках этого проекта. По кому подзвен, я всех приглашаю присутствующих. Эта акция будет 10 числа с 7 вечера до 22.00. Михайловский собор будет бить на бат. И вот... В чем мой вывод эта акция она тоже ее цель это поговорить о личной ответственности. и, и я верю в то, что именно личная ответственность я очень надеюсь что не нарушенное личное право или нарушенный личный интерес будут объединять людей. Я пока не могу сказать, что у меня есть ответ на вопрос как это сделать правильно, но мы над этим работаем. Да, я буду благодарна за випроси. Потому что да, Потому что там. Да, так, я буду благодарна за вопросы. Спасибо. Женя, дякую дуже. Ти якраз відповіла на всі питання. Як ми просили? Прекрасно, спасибі. Ми зараз будемо передавати слово Павло Калюку з. Першати місто, брати участь це теж є такий ексцес, Моралізм київський. Нинішній як він якраз з цього росте, що вони вважають, вони прикрашають. Необхідно це робити і да, це як такий негатив, все павло.